Ребят, я вас приветствую на своем канале. У меня была мечта идиота в этом году побывать на зимней ночной рыбалке на жерлице. Естественно, она сбывается. Все нужно стремиться к тому, чтобы сбывалось. Сегодня мы поехали с Васьком, с Егором на одну лесную речку. Как обычно, кому-то надо позвонить в этот момент. Сейчас, секундочку, ребят. Вот, приехали, установили уже пару-тройку жерлиц, поставили экранчики для живца. Сейчас Егорка проверит его. Да? Так это, наверное, не... Давай проверяй. Вот, проверим пару экранов. Чисто взяли для живцов. Больше как бы нам не надо. Попробуем посидеть ночью, половить леща. Ну как, по возможности. Экранчик чистый, рыбка не ходит. Ладно, сейчас пойдем, надо еще готовить лагерь. Сегодня у меня новая палаточка, новая печка. Все это дальше будет показано, рассказано. Так что не отключаемся. Все пределы, как обычно. Данил на кухне. Вася сейчас принесет воды. Разожгли печку. Печка мин у нас новенькая. Завтра уже полный обзор сделаю нового комплекта моего. Провели свет везде. Жарим котлетосики. Сварим макарошки. В общем, все будет очень круто. Я думаю, и... завтра будет офигенная рыбалка. Сегодня кинули жерлицы, поставили, скажем так, закидушки. Посмотрим, будет рыба гулять ночью или не будет. Ну а так, завтра целый день. В принципе, сегодня у нас время уже 9 час. Сейчас будем готовить кушать и будем отдыхать. Ну что, ребят, мы приступили к вечернему ужину. Вот такие вот у нас макарошечки с котлеткой. Сальце сам солил. Так что, ребят, мы кушаем, ложимся, бай-бай. А завтра с целыми силами мы будем... Мы будем рыбачить и охотиться. Ой, охотиться. Ну, охотиться на щуку, правильно. Так, первая сработка ночная. Посмотрим, что Егор покажет. Давай, Егор, покажи класс. Покажи, как оно надо. Давай килограмм 5. А мы живцов не взяли? Нет. Никто не взяли. Данил говорит, пойдет. Что за беда? Нет. Стянула. Оставляй пока. Сейчас съездим за живцом потом. Давай сразу-то промерю. Ну. Доброе утро, друзья. Мы проснулись, перекусили и поехали выставлять жерлицы. Время у нас 5:30 утра где-то. Уже выставились жерлиц, немножко там проверили жерлицы. В общем, готовимся к дневной рыбалке. Полноценной дневной рыбалке. Вот. Поночевали отлично. Чуть позже вам расскажу про новую свою палаточку, в которой ночевали. Вот. Было более чем тепло, было жарко временами даже, когда много дров накидали. Вот. Но в целом все круто. С утреца небольшой морозил, где-то градусов 10, наверное. Вот. Но вышло солнышко, я думаю, сейчас к обеду потеплеет и будет очень комфортно для рыбалки. Ладно, ребят, мы поедем доставлять жерлицы и потом начнем рыбалку в поиск окуня, плотвы. В общем, рыбалка будет огонь. Вот и первый загар у нас. 100% вымотка. О, еще загар. Только встал. Вася, снимай. Ах, сошла. Сошла? Выплюнула, да. Столько вымотала. Все вымотала, просто все. Пипец. Как ты мог? Надо было же немножко подождать, почувствовать. Моя очередь, толстый. Он бежит.
Точи, точи. Ням-ням, да? Что, она меня не клюет? Все перспективные места заняла. Ну что там, что там? Что там, что там? Крайняя сосредоточенность. Оточенные движения. Что тянешь резину, а? Мы же здесь уже в предвкушении. Есть! Не. Нет? Что так много тут холостых? Опять сработка на ту же самую жерлицу, только установили. Опять немножко потянула и оставила. А не, он подтягивает. Тягивает. Ага. Ага, покоя ему не дает эта птичка. Егор, подтекай, Егор, подтекай. Нет, Егор, не подтекай. Пусть не сожрет. Давай. Егор, подтекай. Подтекай, времени мало. Нет, не подтекай, Егор, пусть он сожрет. Есть? Что-то, по-моему, маленький. О, господи. Она... Опусти плотву, может, будет жить. Не, она не будет жить. Это что такое? Или что, пожарим Не знаю, думай. на обеде? Думай сам. Блин, Если ты будешь делать. ребят, ну, мы гуманисты. Да? Да, конечно, пускай еще куда она. А что ты его не поцеловал? Язык. Приехали половить плотвы. Плотвичка потихонечку клюет. Попала немножко на экраны. Штук 10, наверное. На удочку поклевывает, но не активно, то есть подходами. Плотва достаточно мерная, сейчас покажу вам. Какая медная? Вот примерно плотвица, то есть с ладошку, приятная. Сейчас полчасика посидим, половим и съездим, проверим жерлицы. Что-то доставим, потому что есть сейчас живец, можно доставиться немножко. Погода просто шепчет, вообще кайф, штиль полнейший, солнышко светит. Думаю, сегодня лица у нас еще подсгорят. Ну да и ладно. Зато кайфовая обстановка, кайфовая природа. В общем, будем ловить. Так, поехали на проверочку и на доустановку жерлиц. Вот первый загар. Видим, один загар у нас, один у Васька. Васек остался, сказал, если что, проверить. Что нам скажет эта жерлица? Ничего не скажет. Живца. Подожди. Да, давай поменяем. Так, меняем живца. Непонятно. А, вот, била. Била в хвост. Мне кажется, что еще? Не била, да? Била в хвост он сзади. Так, проверить надо сначала. Подразмотала, да? Да, Хороший, да? Хороший живец. Была бы еще щука хорошая, очень
печалиться, то что второй раз мы сюда приезжаем и нету пока что крупной щуки. Ну, пока, правда, начало. Ну как, ночь отстояла, не было загара. Посмотрим. Попалась одна вот мелкая щука, которую мы отпустили. Пойдем проверим у Васька. Так, вот у Васька. Нет. Пускай вроде живой. Или нет? Сдохший. Вот такая вот щука непонятная. То ли мелочь, то ли что вообще. Данил, достанешь? Ладно, достаем и едем дальше проверять. Так, приехали на следующую локацию. 5 загаров. Посмотрим, что скажет нам. Но на этой вымотки нету. А, хотя есть щука. Есть. Хорошенькая. О, вот такая вот. Уже нормальная. Более-менее. Отлично. Эту берем? Эту возьмем. Опять тот угол сработал, который Весь угол, просто весь угол. Может там надо еще что-то доставить? Или не будем уже трогать? Не, зачем перенасыщать? Так, идем дальше проверять. 1 у Васька и 3 еще у меня сработки. Сейчас Егоркин вытащит, покажет класс. Вроде есть. Давай тащи сразу. Ну, если заглотила, то заглотила уже давно. Есть? Есть маленький. Ай. Ну что поделать? Рыбка. Она уже заглотила до талого. Да, рыбка у нее во рту. Значит, и крючок во рту. Там жопа. А, ни одного окуня. Ну что, следующая жерлица. Ну, миляк здесь вот говорю, ребят. И, видимо, мелкая щука как раз таки гуляет, питается. Ну и, соответственно, в топку заглатывает. Здесь вроде вымотки особо нету. Посмотрим. Ну, хотя она опять вымотала. Всего живца потрепала. Ладно, может возьмем. Да, главное, чтобы не укололась. Это тоже порезики такие детские. Блин, здесь такой живец. Не, там есть маленькие парочку. Не, поставь носорогов. Живец вообще не для детской щуки. Что, глубины нет, не было. Что, вот еще один загарчик. Сейчас сходим до него.
там сработал центр. О, нифига. Все-таки туда сказал поставить. Считаем, по следующему ничего, да? Я вот молчу. А, так дальше держи. Миллиард Но. планета. Так. Рыбы нет. Хотя есть. Оп. Ну вот стандарт, ребят, стандарт. Но они заглатывают все просто в топку. Хотя, ну да, это в топке. Вот сработала жерлица прям при нас. Доехали, еще не было сработки. Ах. Куда-то в сторону. Где-то вообще, ну, может я топлю. А, живец большой был. Какую-то дергало, за живцом плыло. А, живая, да? Ну что, подъехали опять к проверочке. 4 загара на этом омуте. Сейчас будем проверять. Сейчас передам Егору видеосъемку. Егор готовится. Думает, что будет трофей в этот раз. Да, Егор? Да. Что за херня? Почему у меня нет загара? А? Нет. Опять мелкая щепа. Вот второй загарчик. Нет смотки. Нет смотки. Ну, может, щука стоит. Щука есть. Есть. Ой. А, все, ушел. А нет. Тут трофей, по-моему. Да ладно. Трофей. Трофей. Нет, там, значит, коряга была. Опять в топке. Ну, такая более-менее нормальная. Значит, коряга. 500 грамм. Стандарт. Так, ну что, продолжаем проверку. Очередная жерлица. Донка. Поставушка. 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 Есть. Блин, хорошая. Как тянет, а? Ну, это уже такая поприятней. На мелкую сорожку. Кын. Усни. Пусть тебе приснится. Какая-то там птица. Опять не взяли это. Сучки-дрючки. Для вытаскивания. На секе она сидит. Тут пусто. Опускай. Бау. Вот, у Васька загар подъехали. Только, видимо, недавно сработало. Так, снимаем ручки. Ух. У Васьки поджилки трясутся. Это ничего не чувствую. Вася говорит, ничего не чувствую. А, нет ничего. А, уже в корягу завела. Ага. Ты живой? О-о. Я искусственное дыхание буду делать. Там внизу. Там что? Ну, в жопе там. Где-то. Ну и для этого нужен вездеход. А может зимой
зимой туда, ну, приходит зверь, держит, а осенью, может, там его нет. Слышь, на, перехлёст. Блин, Ну что, предобеденный проверкин и потом на обед. проверкин? Проверкин. Ага. Russian проверкин. Что, у меня работает, нет? Ох, Егор пытается поймать свою заветную щуку на 10 килограмм. Ну что там? Да хрена вымотал. Егор, улыбнись. Не так серьезный будет. Есть? О, как вода бечет. А! О, ну что-то получше. Красивенькая, светленькая. Ой, не убегай, не убегай. Что, до этого? А что, как проверять? По очереди, да? Да? Опять весь уже изрезанный живец. Мелкая, мелкая щука идет. Опять держала во рту его. Как ваше ощущение? Так, ну прогуляемся по загарчикам. В этот раз 4 загара, ребят. Крайняя, береговая, причем рядом 2 вообще сработала. Та опять угловая сработала. Как обычно, мы не взяли живца, оставили в сане. Ладно. Есть смог. Что ты решил руками его сразу вытащить? Сам живешь, что ли? Потому что один щук просто бегает, дергает. Один злостный дурацкий щук. Да. Если не возьму, то по накусу. Ах, хорошо, погода супер. Единственное, зачем я трубку не взял? Думал про них. Хотел взять. Ну. Давай. Нету. Но здесь кусал. Щуки тут не водятся. Не растет кокос. Давай, Егор, ты должен это делать. Но битая. Оставляй. Такая полуживая, конечно. Что-то нам в этот раз не фартануло. 4 загара и 4 мимо. А у Васи перехлёст. Как говорится, не одно-то золотуха. Переплеснуло 2 раза. Ай. Беда, беда. Ой, беда, беда, беда. Переплеснуло 2 раза. Ну-ка, сейчас не лежит, сейчас. Ювелирочка. Есть? Нет. Эй, ты живой, нет? По-моему, нет. Нет, живой.
надо за ней идти придется. Так, ну что, время у нас пообедать, и, соответственно, я вам обещал рассказать о своей новой палатке. Вернее, даже не палатке просто, а комплекте. А точнее быть, это палатка фирмы «Берег». Поменял я свой Кубой 360 на УП-2. Объясню, почему. Куб всем меня устраивал, но один, скажем так, недостаток — это зимой установка его. Надо было слишком много расчищать. Здесь же кружочек прочистили, все отлично. Вот. Кубик оказался немножко маловат. Как вы заметили, мы ездим в основном, сейчас стали ездить втроем. Это я, Егор и Вася. Вот. И поэтому как бы чуть-чуть места нам не хватает. В кубике не хватало. Здесь, в принципе, то же самое. То есть также плотничком втроем. Вот. Но в то же время на будущее я хочу себе еще приобрести тамбур. То есть вполне вероятно, что можно будет печку ставить в тамбур, а уже 3 спокойно раскладушки будут располагаться именно в палатке. Вот. Ну и также в дальнейшем при поездках в какие-то экстремальные условия тамбур может послужить как комната для снегохода либо какой-либо техники. Ну, немножко о палатке. В принципе, палатки уже довольно-таки всем известны, я думаю. Палатка из материала Оксфорд. В комплекте идет вот такая распашная дверь. Там Егор у нас кашеварит. Вот. Распашная дверь, она очень удобная. Вот зимой, когда нужно выйти, зайти, но при этом не надо там дергать молнию, ничего делать. Есть навес, но мы им как бы не пользуемся, ну, в данный момент, по крайней мере. Вот. Палатка, получается, везде сделаны оттяжки, окна на липе, но палатка двухслойная, ну плюс еще москитная сетка, так что трехслойная. 2 входа, 2 выхода. Вот здесь как раз получается пристегивается тамбур. Тамбура разные, 2 на 2, 3 на 2 и 5 на 2 есть. Выход печки. У нас печка чуть попозже о ней. На каждом луче есть оттяжки, то есть при необходимости можно ее растянуть, но мы ее не растягивали, так как вчера ветра, ну, можно сказать, не было, но сегодня вот есть ветер, но мы уже как бы скоро будем собираться, в принципе, не оттягиваем, да и в принципе печку уже не топим. Вот. Сейчас зайдем внутрь. Здесь у нас небольшой беспорядок, ну, скажем так, быт таежный. Сверху органайзер под сушку вещей. Есть вот такие органайзеры, как там висит, чтобы сложить какие-либо вещи. Палатка наполовину светлая, наполовину камуфляж внутри, что хорошо, что снизу не будут видны какие-либо там следы грязи, так скажем. Везде оттяжки, подвесы, чтобы повесить вещи. Окошки также. И дно пристегивается на молнии. Но мы его убрали, чтобы, так как снег. Вот. Егор, как тебе палатка? Класс. Ну, в принципе, нам палатка очень всем понравилась. Она удобная, компактная. И опять же, один небольшой плюс по сравнению с кубоидом. Она легче на, по-моему, на 3 или 4 килограмма, или 5 даже. Ну, не суть, но все равно разница есть, поэтому палаточка полегче. Про печку. Печь в этот раз я взял печь-камин средний. Она чуть побольше, чем просто средняя экономка. Прикольно посмотреть, ну, когда горело вечером, было прикольно понаблюдать за огнем через огнезащитные стекла. Вот. Подув, все как бы, все в принципе, все как полагается. Экраны съемные. Ножки в комплекте идут, перчатки огнеупорные, идет извещатель дымовой и идет, получается, совочек для уборки золы. Вот. Палатка, все тоже понравилось, все очень круто. Так что, ребят, кому интересна продукция «Берег», покупайте. Да, она стоит определенных денег, но она, поверьте, этого стоит. Поэтому берете не на день, не на два, а берете на какой-то
продолжительное время. Главное сразу понять, как говорится, какая именно модель вам подойдет. Вот. А мы сейчас пообедаем и пойдем продолжим ловить сорогу. И еще, может быть, разочек, а то и два съездим на проверку жерлиц. Так, ребят, ну что, я пообедал, ушел ловить плотву. Смотрю, тут перевертыш у нас на яме сработал. Посмотрим, что там. Нет, нет никого. Что было? Ничего не было. Ветром, что ли, отстрелило? Да, даже вымотки нет. Ладно, пойдем ловить плотву. Ребят, смотрите, какие кабанчики клюют. Вот такая вот плотвень. Берет очень мега аккуратно. Сейчас покажу, на какую игру в основном. То есть удар 5-6 ударов по дну. И вот поклевка идет. Все, есть. О, какая. Попробуем еще раз так повторить. Пустили. Раз, два, три, четыре, пять. И с небольшим подыгрыванием вверх. С легким покачиванием. Есть. Хорошая плотва. Смотрите. Очень хорошая. Вся ладонь, как говорится. Котлетки будут отменные. Хочу еще на чертика потом попробовать. На козу сегодня ловил. Попадалось. На чертика пока нет. Пусто. А нет, есть. О, конечно, да? Такая стандартная. Ребята, вы видели вот такую вот сорогу? О-хо-хо. Вот это сорога, всем сорогам сорога. Кайф. Начали собирать жерлицы. Первая локация, ни одного загара. Та локация тоже ни одного загара. Что-то странное. Вечерний выход, видимо, либо еще не начался, либо уже прошел.
Все, и у меня... Пожалуй, это рекорд сегодняшнего дня. О, да. Блин, как его достать, чтобы он не сдох? Скорее всего, никак. Да нет, вроде там близко. Не, кишки, вон. Как кишки? А если в ту сторону вынуть, как-то попробовать? Ну, попробуй. Блин, не взял. Это не... самая маленькая щука на сегодня. Это рекорд. Ну что, крайний загар на сегодня. Больше загаров не видно. Причем было поймано здесь одна щучка. Сейчас что будет? А что будет сейчас? Покажи свой профессионализм. И будет пусто. Нет. Эх, Ну нет. О, тут и есть, походу. Очень хорошая. Очень крупная. а Вот нет, нет. это Да будет опять зацеп был. Ну, такой коряшка типа. коряшка-моряшка. Ох, это он делает дело. Ах. Ну ничего, такая, под конец дня. Нормально. Ну что, оставались последние 10 жерлиц где-то. Быстренько собрать их, укомплектовываться, загружаться и выдвигаться. Еще долгая дорога домой. Во-первых, долгая дорога до машины, погрузка все из снегохода в машину. Потом упаковывание и выдвигается до дому, и еще до дому ехать хреновую кучу. Как хорошо, что я опять не за рулем, пассажиром. Сейчас можно сесть будет, закрыть глазки и бай-бай. Это так, в шутку. Вот, а в целом, что, отдохнули офигенно. У нас с Егором примерно килограмма 4-5 плотвы. Парочка, наверное, штуки 3-4. 3, наверное. Нет, 4 щуки. Одну мы там за ужином съели. Вот. В целом вообще клево отдохнули. Погода просто суперская. Был небольшой, конечно, ветерок, но не критичный. Вот. А в целом отдых просто шикарный. Осталось, повторюсь, собраться и выдвинуться домой. А так не хочется. Хочется остаться здесь, я не знаю, на неделю. Ладно, упаковываемся. Как только закончимся, обязательно с вами еще раз попрощаемся. Ну что, вот и все, ребят. Все. Опять 2 дня пролетели как один миг. Мы обязательно вернемся сюда. Может быть не зимой, может быть летом, но вернемся. Все, сани загружены, ребята заряжены, я заряжен. Все, осталось большой путь до дома проделать, и мы дома. Ребят, рыбалка была просто на 5 с плюсом, отдых еще больше. Все, с физической усталостью, но душевной умиротворенностью мы двигаем домой. Всем пока.